друзья, также в дополнение скажу, данную конструкцию ставить, ну, скажем так, 2 полных рабочих дня достаточно для того, чтобы вы получили вот такую вот конструкцию. Единственное, что есть здесь оговорка в том плане, что так как мы не знаем, где будет устанавливаться барбекю, то нужно будет учитывать какие-то особенности кровли, может быть это какая-то пристройка будет к дому, может быть дымоход выше нужно поднимать и так далее. Поэтому на это может быть еще плюс 2 дополнительных дня уйти. Но в целом вы понимаете, что за минимум 2 дня и как максимум 4 дня у вас будет вот такой результат. Можно готовить, жарить, радовать себя, баловать вкусными блюдами.